сердишься на меня? Сержусь ли я на тебя? Нет, мне все равно. Не сердись. Мое сердце с тобой и всегда будет с тобой. Я не сержусь и не хочу слышать никаких разговоров про сердце, про душу, хватит. Я только хотела сказать, что у тебя есть силы, чтобы разрушить клетку. Клетку, в которую ты спрятал свою душу. Начинай уничтожать ее. Сейчас же. Я верю, ты сможешь. Ты оставила меня? Ты оставила меня, я тебя ненавижу, я никогда не хотела, чтобы ты была моей матерью. Все матери слишком сильно любят и этим обременяют. Я очень люблю тебя, но в данный момент не вижу в этом смысла. Не видишь в этом смысла? А я? Ты обо мне подумала? Посмотри внимательно на эту камеру, в которой я спрятал свою душу. Кто найдет ключ от нее? Ты. Как? Камера заперта. Я выкинул ключи в глубокий колодец. Ты никогда не пыталась меня понять. Каждый человек сам отвечает за ситуацию, в которой оказался. Замолчи! Нет желания слушать этот бред. Ты вся фальшивка, совсем не настоящая. Невозможно даже ощутить твоего тепла. Впрочем, я никогда не мог его ощутить. Я всегда тебя любила и буду любить. Только боюсь, что... Боишься? Страх рождает отчаяние. Нет. Страх рождает боль, когда она становится невыносима. Да? Да что ты знаешь об этом? Страх – это когда загоняют огромную светлую душу в клетку. Я не хочу никого видеть, не хочу ни с кем дружить. Это не так, то не это. Надоело. Не знаю, ничего не знаю. Ты никогда мне об этом не говорила. А ты меня об этом спрашивала. Думаешь, почему я целыми днями за компьютером сижу? Это мой единственный надежный собеседник. Ты знаешь об этом? Нет, я не знаю, я ничего не знаю. Я не хочу об этом слышать. А как же я? Почему ты не говорил мне об этом? Зачем? Для чего? Раньше ты была добрее всех, честнее и чище. Но со временем стала такой же, как все. Вступила в общество людей с закрытыми лицами, глазами, душами. Ой, ты!
Запрошуємо на нашу сцену театр «Вікно», місто Краматорськ. Уривок з вистави за мотивами творів Аверченко та Теффі «Женітісь, господа, женітісь» для журі номер 5. Сзади, поправьте, за ним, что? Сзади, за ним поправьте.